общаюсь, какие-то антидепрессанты мне все равно выписать не может. Плюс я еще кормлю грудью, поэтому... У меня именно депрессивное расстройство легкой степени. Плюс это же накладывается еще на послеродовое. Начала себя ловить на мысли, что меня вообще ничего не радует. То есть у меня как будто бы эмоции симулирую, как будто бы свои эмоции для близких. То есть выражаю радость, восторг, всякое такое. А в душе вот я понимаю, что я это не испытываю. Очень вкусно. Еще бы какого-нибудь джема добавить сюда. Но на самом деле я не понимаю, как можно есть арахисовую пасту с тостом, типа хлеб с арахисом. Для меня это невкусно. Для меня вкусно просто так отдельно поесть. Я, наверное, последнюю ложечку ем. Иначе это будет очень много. Потому что я хочу еще пойти и сделать себе бургер. У меня старший сын у бабушки остался ночевать до субботы. Мы с мелким остались вдвоем. Муж у меня сегодня уехал обратно на СВО. Он первый раз за год и 4 приезжал домой на 2 недели. Это очень мало. Я даже не успела понять, что он приезжал. Вкусняшечка. Вот так вот мы немножечко перекусили. Все нормальные люди ночью спят, так же я. И пойду заточу